Их было всего 4 в рамках 60 минут матча. Практически на первых же минутах Югра вышла вперед благодаря голу Данила Веряева с передачи Павла Махановского. Сумели ответить гости, только уже реализовав численное преимущество. Причем сделали они это в первом же большинстве, которое было у гостей. И автором шайбы стал Валерий Поляков. Давайте к этому моменту сейчас и приступим. Шайба просто идет на дальнюю штангу. И оказывается в воротах. 1-1 так стало на табло. Было достаточно много хорошей силовой борьбы от югорчан в большей степени. И если первый период прошел действительно в равной борьбе, то второй игровой отрезок уже больше за югорчанами он оставался и по статистике, и в том числе по счету. Лишь одна заброшенная шайба в этой 20-минутке была. Автором ее стал Марсель Шолохов, который давал нам комментарии после встречи. Но все случилось благодаря набросу Кирилла Спиценко. И после того, как подправил Шварев, последнее ключевое подправление здесь уже от Марселя Шолохова. Счет стал 2-1. И этот счет оставался таковым до самого конца третьего периода, на который мы сейчас и будем смотреть. Разумеется, Буран шел вперед, разумеется, начинал создавать больше моментов, потому как обязывало к этому положение в этой встрече. Ну и вот она, последняя шайба в рамках основного времени точнее, даже одновременно с его завершением. Арбитры там не стали смотреть, но, наверное, все-таки видео арбитр разобрался. Посмотрите, как радуется Алексей Митрофанов. Действительно, повод поликовать был для воронежцев. Ну, а повод ликовать номер 2 случился уже в овертайме, где победу одержали гости. С вами был Ермаков Петр, режиссер трансляции Эдуард Кожухов. Любите хоккей, живите хоккеем. Пусть все в вашей жизни будет хоккей.